И позвольте я вам с листа прочту свое новое творение, которое я назвал «Казачья свадьба». Урожай собрали в катки, в закрома, близится престольный праздник покрова. Заиграют свадьбы шумный окрест, казакам в станицах выбирать невест. Застучит копытом у плетня дончак, приглядел за знобу. Молодой казак бросил он папаху к Любушке во двор. Замирает сердце, замирает взор. Коль вернет папаху, то недобрый знак. Значит, что не люб ей молодой казак, если же молодка не вернет убор, засылай скорее ты сватов на двор. Согласится ли бабушка? Согласится ли мать с молодой казачкой сына обвенчать? Но проходит время, наступает срок, со сватами вместе, милой, на порог. В хате у Натальи лучший из невест, глядя на иконы, полагает крест, и с отцом молодки крестный жениха не спеша заводит речь издалека. Не гневитесь, люди, ежели помешал. Но вчера мой парень шапку потерял. Вы ее случайно часом не нашли? Может, завалялась где-нибудь в пыли? Находили, скажут вам, нехай возьмет. Это значит парню полный отворот. Но, ответит крестный, глаз блеснет огнем, это вещь не наша. Мы свою найдем, дочка, дай папаху. Чья она у нас? И сама молодка все решит сейчас. Ставится папаха донышком на стол. Значит, что недаром к ней жених зашел, и хозяйка рада, и хозяин рад. И теперь папаха свадебный заклад. Рукобитие, своды, вечеринок, смех. Пролетело время девичьих утех. Православный праздник, Пресвятой Покров, истый любимый, ты у казаков. Кончилось венчание. Стих церковный свод, жениха с невестой, трое ждет ворот. Молодым проходить под шашками, молодым проходить под фуражками. А когда пойдут под покровом дождь, зерна, монеты, конфет, потом до чего же лих, молодой жених, удалой казак, принимавший брак, рядом с ним идет Богом данная, вольный дом и степь им приданная.